нации. Не просто мирового масштаба, а исторического мирового масштаба. Такого, наверное, Вселенная-то и не помнит, что сейчас происходит. То есть Украина, я имею в виду, конечно, киевский режим, вся эта самая структура на Банковой, является колоссальной мировой отмывочной по прогону десятков и сотен миллиардов долларов, неизвестно на какие цели и неизвестно куда направляющихся в реальности. Ситуация на Украине с каждым днем становится все хуже, что всерьез тревожит упомянутых акул бизнеса. Видимо, дела украинской экономики идут, прям совсем уже плохо, и